Меня зовут Татьяна, приехала с Каменского. Езжу уже не первый год, со второго года смерти батюшки езжу сюда. Уже давно езжу. И каждый, год, каждый раз, когда приезжаю, для меня это большая, огромная радость. Такое благословение какое-то, приезжаешь домой, такое чувство никогда не... Вот вы нигде такого не чувствуете, как приезжаешь домой. В этот раз, когда я собиралась, я знала, что батюшки дата день рождения 29-го. Я была уверена, что у меня смена будет в другую, даже перепутала график, посчитала, думаю, я дома. И тут на работе прохожу мимо графика, который висит на стене, но ну, вы вывесили. Я обращаю внимание, что у меня смена, 29-го вот сегодня моя смена. Я подхожу до девчонок, говорю, девочки, снимайте. Я, я, пишу заявление, я снимаю смену, потому что я говорю, уже вся там. Вот. И вот они мне все-таки пишут заявление. Написала заявление, я вся была знаете, в этих предвкушении этой поездки. Но вот такое вот чувство, как вот, не знаю, как люди у тебя тут давно ждут. <связано> ехала с удовольствием и масса удовольствия получила. И благодарю тебя, батюшка, за твой, так сказать, помощь твою, за все, что ты для меня делаешь. За все твои подарки благодарю. Слава тебе, батюшка, и Иисусу Христу. Спасибо, Господи, спасибо, Господи. Благодарю.